Життя вимірюється не кількістю прожитих днів, а кількістю моментів, коли захоплює дух. Ця фраза, яку часто можна побачити на сторінках у соцмережах, чи не найкраще відображає нашого сьогоднішнього героя. Деякий час тому він став справжньою знаменитістю, адже з командою альпіністів здійснив сходження на найвищу точку світу гору Еверест. А коли ми дізналися, що чоловік родом із нашого славного індустріального міста, вирішили поспілкуватися з ним особисто. Але, перш ніж розповісти про найцікавіше, треба трохи розібратися, хто такий Дмитро Семеренко. Город Дніпрозажинськ. Матросово, не самый благополучный район. У нас было таких две крайности, либо ты больше ударился резко в спорт, либо ты вот там немножко к наркотикам и алкоголю ближе. Но хочу сказать, что каждый выбирает свой путь и каждый решает, что ему делать в определенном возрасте. Здесь огромное спасибо моим родителям, что они правильно дали возможность не запрещать, а наоборот, хочешь – делай. Хочешь – вперед. Ну, смотри, які последствия. Ну а смотри, далеко не надо, ти просто підходиш окну і смотриш там, як э, сусідні дом наркомани йдуть в очереді за ширкою, і що з цими людьми відбувається. Після закінчення школи розповів Дмитро, мав чималі плани, але життя або доля, дивлячись, у що вірити, розпорядилися дещо інакше, і наш герой став студентом кам'янського вищого професійного училища. І саме тут він почав розуміти, чого хоче від життя. Вот я поступил в это училище. Мне было очень стыдно говорить и встречать своих одноклассников, которые спрашивают, а где ты учишься? Да вот там, в городе здесь. Где-то. Где-то да, где учишься. Где-то где в городе, недалеко тут. Потому что они, в основном они занимали там университеты или хорошие какие-то техникумы, или другие города, Днепр, Киев. Мне было стыдно признаваться, что я учусь в Бурсе, 22-й. В Бурсе есть практика на нашем славном заводе ДМК. На который я попал, и я понял, что нужно сделать в жизни все, чтобы не работать. Ну вот, вот так. То есть, это не мой путь. Может быть, это другой других людей. Потому что мои одногруппники, они, я видел счастье в их глазах. Они были довольны, ты где работаешь? Церма 2 я в 3, это же классно, пошли то, пошли это. А ты видел, у нас там питание по талонам, у нас там какие-то льготы, а мы в лагерь можем поехать. То есть это людям нравится. Но мне это не нравилось. То есть это был точно не мой путь. Саме тоді Дмитро почав думати про те, щоб займатися власною справою. Разом із компаньйоном вони відкрили невелике виробництво. Підприємство працює у машинобудівній галузі, займається металообробкою та виготовленням деталей для залізничного транспорту. Щоб тримати руку на пульсі, періодично Дмитро особисто відвідує виробничі цехи. Вже на місці він з колегами та підлеглими вирішує поточні питання, пов'язані з виробництвом. Також, після закінчення, він відвидав рідное училище, где мав возможность поспілкуватися с молодым поколением. Я был на выпускном и рассказывал э, о том, что жизнь такая уже плохая, то, что вы учитесь в 22-м училище и живете в Днепросажинске это не конец жизни. То есть, настроение у ребят очень пессимистичное, что все плохо. Я так не считаю. Что вот наоборот это тот момент, который вам нужно пройти. Если вы посмотрите статистику городов миллионников, то. Самые успешные люди это больше люди, которые вот, работяги, которые из э, тяжелого детства, ну не тяжелого, а трудного может быть, какого-то, что приходилось преодолевать сложности, преодолевать себя. Вот эти люди больше достигают успеха. Вот как, кстати, Айлон Маски, вот он же тоже с такой семьи, с бедной. И он в Африке они жили, переехал в Америку, и первым делом он работал а, в бочках, чистил их от какого-то налета. То есть самая, самая примитивная, самая страшная, тяжелая работа. Вот он в нее встрял в возрасте 15 лет, по-моему. То есть я к тому, что это наоборот такая школа жизни, которая дает в зрелой, взрослой жизни адаптацию, готовность к сложностям. Как ты успеваешь, может быть, умудряешься вот совмещать это все? То есть ты успеваешь по всем фронтам. Как тебе хватает суток ровно 24 часов? Время, ну, есть масса книг, есть масса учебников, и как, это, как правильно распределять свой ну, тайм-менеджмент. Надо, мне кажется, его использовать более эффективно, а не монотонно и вот что-то одно и то же делать. Хватает времени. Я уверен, что всем хватает времени. Если правильно распределять все, то все можно успеть. Спланировать. Каждому свое. Я понимаю, что для того, чтобы вот делать так, как я делаю, мне хватает времени. Можно успевать и тренироваться. Я сейчас тренируюсь два раза в день. Тоже на это хватает времени. Можно просто грамотно более спланировать. Потому что я отвожу Варвару в садик с утра, и потом я забираю. Можно спланировать, можно договариваться и все делать Оптимиз... оптимизацию по времени. Как вы распределяете семейные обязанности между собой? Будет полностью на мне, так как я сейчас нахожусь в декрете, я не работаю. Я занимаюсь домом, занимаюсь с детьми, а все остальное Дима. Вот что основное вы хотели бы вложить в ваших детей, вот с чем они шли бы по жизни? Какие-то, может быть, принципы, какие-нибудь вот наставления? Целеустремленность в любом случае. Это очень помогает в жизни. Ну, у нас уже дети изначально идут особенные. Даже глядя на Варю, можно увидеть в ней много чего Димыного. Поэтому, я думаю, развивать то, что дала им природа. Про час, до речи, мы сгадали не даремно, адже Дмитро Семеренко ведет в край активный способ життя – бізнес, подорожі, звичайні та екстремальні види спорту, родина. Крім цього, він – батько трьох дітей – Матвія, Варвари та наймолодшого Платона. І він однаково кайфує як від подорожей, так і від посиденьок у родинному колі. Такий стиль життя якраз підходить йому, адже ви самі бачите, що Дмитро не викликає почуття втомленої людини. Навпаки, завжди бадьорий та веселий. Він також зазначив, коли діти стануть трохи старшими, можна буде здійснити якусь цікаву подорож вже всією родиною. А зараз ви побачите, що багато хобі це не жарти. Розкажи, де ми зараз знаходимося? у мене всі мої влічення, якими я займаюся. складирую всю экипировку здесь, потому что сноуборд, кайтинг, мотоциклы, ролики, коньки, скалолазание для этого, все, спальные мешки. Для дайвинга тоже, для дайвинга 4 гидрокостюма надо на разный сезон, или же там для кайта это используешь. Это все занимает колоссальное место, очень много. Спальные мешки пуховые, их вообще нельзя хранить в свернутом состоянии, они пух сбивается, также как и пуховки вершине. Они должны иметь там пространство, место. Все це прекрасно вміщається в этой чудной кімнаті моей. Доволі різка зміна картинки, правда? А все тому, що Дмитро Семеренко встигає ще й картини писати. Ми бачили кілька таких у нього вдома та на роботі. А в галереї він закінчує чергову роботу. Коли пишеш картину, ти входиш оприлюднення состояння, успокаїваєшся і це доставляє масло вдовольства. Тобто, це така самореалізація себя на картині. Я пишу картины с фотографий, которые сделал сам, либо мои товарищи сделали Мэро. На основании этих фотографий я пишу картину. То есть то, что цепляет, то, что живое. Ты долгое время выбираешь. Вот тот, тот образ, который тебе нужен. И после того, как ты это выбрал, выбираешь холст по размеру. Ну, как правило, холст у меня большой. Мне нравится, когда это там от метра, На маленьких не могу передать образы. А от на холсту хасту ніби шинується. І нарешті зараз ми дізнаємося з перших вуст деталі сходження на Еверест. Я так подумав, що було б вкрай неправильно розпитувати про таке десь вдома або ресторані. Тож ми з Дмитром та знімальною групою і самі вирушили у невелику імпровізовану подорож. Можешь ли ты считать вот это восхождение какой-то вот определенной пиковой точкой вот в своей жизни, в карьере, в судьбе? Или это просто очередной пройденный отрезок для тебя? Эверест для меня был одной из целей. И это, конечно же, не конец. И, конечно же, цели есть другие, более глобальные, более масштабные, более интересные, на мой взгляд. Поэтому Эверест это, – это была одна из целей. В горах мы сталкиваемся не только с усталостью, с какими-то физическими нагрузками, горной болезнью. Еще мы сталкиваемся как с проявлениями характера, наверное, не самыми лучшими. Особ... Особенностями человека, как ты можешь в команде существовать. Это в горах очень важно. Командный ты игрок или нет. То есть как ты с коллективом выживаешься, как коллектив с тобой. Это тоже очень важно. И это только с опытом. У тебя подготовка, ты говорил в одном из интервью, заняла всего лишь 4,5 месяца. Были ли люди, которые, ну они были, но было составляли ли эти люди большинство, которые сомневались? Я думаю, что процентов 99 говорило, что не нужно этого делать. Это нужно делать, если ты уже решил, но в следующем году, не в этом. Потому что слишком мало времени, 4,5 месяца, и у тебя нет опыта для восхождения на вес. Это были ответы от опытных альпинистов, от толковых ребят, которые в этом знают толк. И что по итогу, вот, когда ты уже спустился, вот вы прилетели в Киев? Они просто поздравили. Он приехал очень поздно, я спала, я была в положении, я была очень рада его видеть. Я не ожидала, что он приедет просто именно в эту ночь. Я думала, что он приедет утром. Поэтому мысли радости, наконец-то он дома. То есть не говорили, да, там, вау, вот ты, ничего себе, там, я бы так не смог, например. Не, ну люди разные, по-разному говорят, но альпинисты с теми, с которыми я общаюсь, они просто поздравили, и их поздравление искренне, это важно. То есть в любом случае это риск, я не говорю, что это очень правильно, то, что я сделал. И если бы я советовал кому-то, то я бы тоже порекомендовал тренироваться не 4,5 месяца, а чуть больше. Чтобы был бы в запасе. Год это можно спокойно, плавно, ну то есть э, сформировать свой организм уже по физическим нагрузкам, подготовиться хорошо. Но физические силы заканчиваются на полпути. Об этом то тоже нужно понимать. И как быть в этом случае? На характере. На воле, на характере. Почему? А марафонцы или люди, которые привыкли к длительным физическим нагрузкам, ломать себя, ломать свой характер, они более результативны в восхождении. Потому что они закаляют свой характер в спорте. Что вот было сложнее всего во время восхождения? Для меня самое сложное был спуск. Почему? Потому что спуск я совершал один. Вообще один без никого. И основную свою часть он был в темное время суток когда ты один на маршруте, у тебя один фонарь, никого нет, видимость полтора метра, метет, вот это довольно опасно. Страх был, даже не страх, а переживания были в конце, когда я не знала, где он, когда мне сказали, что он сам спускается без шерпы, что у них там что-то произошло и, по-моему, там в течение дня не было вообще никакой информации абсолютно. Тогда были переживания. И любая ошибка на этом пути, она стоит тебе жизни. Поэтому спуск был очень тяжелый. А еще тот момент, что он занял подъем и спуск без сна 26 часов, тоже добавляет определенного риска. Вот во время спуска бывала вот мысль, хотя бы раз проскальзывала, вот все, по ходу приплыл. Нет, на Аверессе, честно говоря, такого не было. Вот не было, э, тут как ни странно, не было ни разу желания сказать, что я, наверное, не пойду, или я не смогу, или что-то еще. Наверное, была очень сильная команда и вера у нас друг в друга, потому что команда – ключевой фактор в Если бы каждый из нас шел отдельно, я не уверен, что у всех бы получилось, так как не Почему вот ваша команда выбрала более сложный маршрут? Это же классика, это же юг. Ну, то есть это самая интересная, наверное, часть восхождения Эвереста — ледник Хумбу. То есть это самая интересная классическая часть, через которую стоит пройти, стоит только его увидеть. Это, наверное, половина красоты Эвереста, ледник Хумбу. Но и он очень опасный, потому что там лавины, потому что там огромные трещины. Этого нет с севера. С северной стороны ты доезжаешь до базового лагеря на машине. Тебя привозят на джипах. А с южной ты идешь с аэропорта Луклы, 2800 до 5300 пешком. Очень красиво. Это получается, сколько всего заняла эта экспедиция? Вышел с дому, вернулся домой через два месяца. Как в экстремальных условиях вот обстоят дела с личной гигиеной, с питанием? Мокрые салфетки. В основном наши друзья, это уже выше базового лагеря. В базовом лагере есть душка. То есть днем бывает температура плюс 20, можно нагреть воду и залезть и покупаться. Но есть риск простудиться. Холодный ветер, если ты простудился, это большая опасность того, что тебе придется спускаться вниз. Там любая простуда, она моментально э, прогрессирует и организм слабый, тебе нужно спускаться вниз, чтобы восстановиться. Но душ принять можно, нужно просто выбрать погодные условия тайны, покупаться насухо вытереться, дождаться, пока ты полностью будешь сухим и переместиться в палатку в теплый спальный мешок, укутаться, чтобы быть теплее. А насчет питания? В базовом лагере вообще с питанием тоже проблем нет. Там даже у нас было бейкери, где ты можешь прийти и заказать торт. То есть настолько комфортно это там, что я даже не понимал, когда же начнется сложность. Когда начнутся сложности, потому что все слишком комфортно. У нас была девочка-бариста. Она варила нам кофе и капучино в базовом лагере. То есть натуральный, просто нерассудимый, натуральный кофе с молоком. Поэтому в базовом лагере вообще проблемы. Все здорово. Палатка большая, просторная, вещей много, ну все классно. А вот уже первый, второй, третий лагерь, там по сурове. Ну вот расскажи немного, вот как вот в этих лагерях. В первом лагере туалет вообще такой опасный место, Он находится на склоне, вот резкий обрыв, метров 20, там вот выкопали куби, и вот иди в туалет. Немножко ты там, ледорубом закохтился, чтобы безопаснее было, и ходишь в туалет. То есть никакой ни кабинки, ничего, да? Ну... В первом лагере нет. Во втором кабинка, ну такой палаточный метр на метр, она поднята, и там вот внизу бочки, в которых ты это все потом собираешь и относишься к вниз. Душ не принимаешь долго. Бывало такое, что, наверное, две недели. Но еще классно брать или э, идти в горы с женщинами, потому что женщины заставляют быть более чистоплотным. Они не могут тебе позволить залезть в палатку в грязных носках. То есть, в принципе, вам повезло, что у вас в команде была женщина? Да, я считаю, да. Изменило ли это восхождение тебя как личность? Целеустремленность была у меня, наверное, всегда. Ну, как бы я понимал, что более характер, она закалилась На вершине есть что-то то, вот почувствовал, чего я не могу объяснить. Вот у меня часто спрашивают, и это знаю, и мне говорят некоторые, ты просто не хочешь этим делиться. Может быть так, может я не хочу этим делиться. Но на вершине что-то происходит, ну, лично со мной что-то произошло такое, чего я не могу объяснить простыми словами, но это, ну, это классное ощущение. Оно только усиливает, оно только укрепляет тебя. Как Какие вот первые мысли, если помнишь, были? Вот именно мысли. Когда вот ты ступил на вершину, вот все, ты сейчас на самой высокой точке планеты Земля. Я обратил внимание, что с вершины видно, как Земля округляется. Вот Смотрите, горизонт завален. Не ровно, вот, а вот немножко. Вот Это первое, на что обратил внимание. А потом радость. Мы смогли, мы сделали. Так, ти відійшла, ти чувствуєш це тут на висоті. Думаю, всі хоча б раз у житті чули фразу Кожен сам за себе. Як виявилося, у горах цей принцип теж працює. На Евересті, після позначки 8300 метрів, починається так звана зона смерті. І саме тут людина, якщо вийде з ладу спорядження або їй не пощастить отримати травму, може не розраховувати на допомогу інших. Але правила і існують, щоб їх порушувати. И самой тому Дмитро с коллегами порушили главные правила небеспешной зоны и фактично высмыкнул из рук смерти еще одного мандривника. Если отвечать глобально, почему я это сделал? Потому что мы это сделали. Потому что я чувствовал в себе силы. Ну вот я понимал, что мы можем помочь человеку, и у нас для этого все есть. У нас есть запасная маска, у нас есть запасные перчатки, и есть даже шоколад там, чтобы он поел. И буквально на секунду, почему именно шоколад? Почему не другие сладости? Там конфеты, тортики, пирожные, вот именно шоколад. Ну, тортики я вообще смутно себе представляю, как это занести. А вот шоколад, но он же сразу дает там быструю энергию тебе. Поэтому ты его проще нести, он самый удобный, по-моему, что может быть. Есть. Ну, и не так, и не так много места, да, занимает, в принципе. Не самый тяжелый. И все-таки возвращаясь вот к ситуации, то есть ты почувствовал, что можешь помочь, да, человек? Да, я чувствовал в себе силы, что это можно сделать. По крайней мере, неправильно сказал. Это можно попробовать сделать. Ну и в итоге ж, ваша попытка, она оказалась успешной. Да, у нас все, слава богу, получилось. У нас, мы, мы смогли спустить этого парня в четвертый лагерь, и он живой, все окей. Насчет того, что нельзя засыпать в четвертом лагере, это одно из тех, одна из тех ситуаций, когда человек заснул и там и остался? Или вот почему именно так? Есть статистика, 10% примерно людей, которые засыпают в четвертом лагере, не просыпаются. Вот в том году, когда мы были, ну то есть в этом году, да, был м, Рустем покойный товарищ из Уфы. Он профессиональный гид-спасатель, высотник. Он заснул в третьем лагере и не проснулся. Замерз? Не замерз. Организм настолько устает, он настолько изнеможенный, что у него нет сил вернуться в жизнь. Он засыпает и не просыпается. То есть это, наверное, как, как кома или типа литератический да. сон, который плавно... Да, именно о нем речь. На момент выхода цієї передачи Дмитро Семеренко находится в Африке, адже вирішив підкорити наивысшую точку Африки Килиманджаро. А что до подальших планов? Весной, если все будет окей, все получится, я хочу поехать в Северную Корею и побежать там в марафон. Не боишься, что там такой режим Ким Чен там депортирует или наоборот оставят? Не боятся только глупцы, наверное. Поэтому, конечно, я боюсь и, конечно, я поеду. Это как в одной книге написано, что главное отличие смелого человека от труса. Смелый боится и делает, а трус боится и прячется. Наверное, да, потому что э, у меня был такой интересный момент. 32 года у меня был день рождения, собралось очень много людей. Ну, приятелей, знакомых, друзей. Мы весело погуляли, на следующий год они говорят, где мы будем отмечать твой следующий день рождения, давай спланируем. Я придумал э, такую экстремальную страну, куда должны были все поехать. Знаешь, сколько людей со мной поехало? Никого. Но я поехал. Я хотел сказать двое, хотя были там трое, может, самых близких. Никто а какая была страна? Афганистан. Причем водная данная была, с собой у тебя должно быть 500 долларов на 10 дней. Планируешь ли брать в какие-нибудь такие более экстремальные путешествия, вот именно свою семью? Ну, в дальнейшем. Я бы хотел, чтобы мой сын пошел со мной на Эльбрус летом. Он ходил в этом году уже на Гаверлу он поднялся, молодец. Я бы хотел, чтобы он познакомился, что такое горы. А сам для себя он потом решит, что ему надо, а что ему не надо. Куда он хочет идти, чем увлекаться, каким спортом. И на останок традиционный блиц опытования. Три последние прочитанные тобой книги. Почему одни страны богатые, другие бедные. Бегущая нация. И есть такая наука, он-то психология. Вот я еще читаю ее. Самое необычное блюдо, которое тебе доводилось пробовать крыса. Просто крыса. Mm -hmm. Вяленая, копченая. Мерзкая. Мерзкая, невкусная крыса. Еле заставил себя откусить. Мы гуляли к Китае ночью, зашли в какой-то бедный район, и они их жарили в таких бочках. Мы хотели попробовать что-нибудь. Я так и на спор попробовал. Если бы ты мог изменить что-нибудь одно в этом мире, что бы это было? я бы добавил какую-то неприкосновенность к природе. Какую музыку предпочитаешь? Ой, очень разную музыку слушаю. Абсолютно разную, там, от Ленинграда, Океан Эльза и что угодно. Ну есть вот... М классика, бах. Есть, ну, допустим, три музыкальных исполнителя, которых ты можешь выделить, вот, которые в твоем плейлисте вот все время. Ленинград, доктор Албан, я же из 80-х. И, наверное, кианализы. Лыжи или сноуборд? И то, и то. Риск благородное дело. Ради чего? Всегда нужно понимать, ради чего ты это делаешь. У меня был такой случай в жизни. Я поспорил, что прыгну с одной вышки. Я рискнул и прыгнул. В глазах круга общения, наверное, выглядел как с мельчаком. Но я поломал две пятки. Риск благородное дело? Можно я не буду отвечать? Последний просмотренный тобой фильм. Сериал. Только еще смотрю. Десятая серия. Наркос. Называется. Это Пабло Эскобари. Любимый актер или актриса? Денира. Какой в школе предмет ты любил больше всего? Историю. Украина или всемирно? Всемирно. Какое качество в самом себе ты хотел бы искоренить? Вспыльчивость. Мотивационные тренеры это хорошо или плохо? Конечно, они дают определенный плюс, определенный толчок. Но я для себя понял, что так как сделал ты, и у тебя сработало. 99% у меня не сработает. И наоборот. С каким животным ты себя мог бы ассоциировать? Хищник, волк, тигр, лев. Я же лев по созвездию. Если тебе предложили бы выступить с мотивационной речью, ты бы согласился? У меня такое было, я так делал, выступал. Просто мне, мне есть немножко что сказать. Не в том плане, что я великий. Я себе точно такими считаю. И я не считаю достижение Эвереста это какое-то сверх. Да, это тяжело, да, это сложно, но это возможно. И на этом спиче я говорю, что я обычный человек. Вот из там неблагополучного района, сложной, сложной атмосферы. Наркотики, алкоголь і все остальное. Но можна двигатися далі і добиватися чого-то більше. Лучший художник это... Лучший художник ти сам. Кожен сам для себе лучше художник. Дивлячись на Дмитра, можна сказати, що навіть попри нелегкий шлях, кожен може створити себе сам та досягти значних вершин у житті. У будь-якому сенсі. Немає нічого неможливого. З вами була програма Люди нашого міста. Ще побачимось. ¡Mamá!